С вами Прямо Лирия, и сегодня мы поговорим на других диалектах языка света галактического. Прошла сегодня интересная беседа по поводу фильмов про НЛО и что они до нас хотели донести. Аштар поделился своим мнением. У меня уже свежий ролик, можете посмотреть, трансляция в записи в Ютубе, выложена на моем одноименном канале Прямо Лирия, и буду ждать ваши комментарии, а также лучший наркомент для меня — это репосты, да? Ну и, конечно, возможности, чтобы вы освоили ченнелинг и вообще, что такое контактерство, ченнелинг, как это проявлено в фильмах наших современных 26-го года, вот буквально вышедших, да, что они в себе несут. Вот тоже поделитесь своим мнением, мне интересно. И в продолжение уже заявлялось, и было интересно вам узнать, как звучат языки Сириуса, Ориона и других. Я сейчас посмотрю, какие языки мне подгрузят, потому что на этих языках я еще не разговаривала, да, они для меня такие же новые, как, например, язык лиры, как диалект лиры, да, лирийцев. Но с их послами и кураторами я уже связывалась и общалась на марафоне цивилизации Галактической Федерации Света. Тоже некоторые эфиры с марафона у меня есть в записи, также смотрите на канале YouTube Прямо Лирия. И сейчас поговорим на этих языках, посмотрим, как... Аннаков тоже хотите добавить? Ну ладно, сейчас у меня уже пошла информация. Итак, система операторов, подгружаю, высшая я, разрешаю поговорить на языке Сириуса. Да, духовный аспект, 12-й план, да. Kinchu puaperni hitis tapeke oborni ketalaris se achonoite kamate sitamopele kanikatore simene chasanike ea poche kasanerta lerta korte retal se rapatarta koto sinirshete ea undaka verke ya se chukumte karatela pate kimetusuto ochekin es ichikte kafele kito unni isita pachekato resina la tamanekete pos Ea chumuda kahoba lernigiati si e job opensini. Ea knekins ea chumbu эрби осита. Интересно. Орион. Да, представитель Ориона по-другому, конечно, чувствуется энергия. Благодарю. Hundi hachiki hayata fiatis no whoever say a moya candiatis away sinjiti kimbe unikaleus in chiseatu. And Mugohod and Gavalady and the Avatus in your chickatapo, Lee at the Nishata. Ego muhumbo, this in the Shinekanava was in no vellet in Yamachatakoyo. Eapatis and no opposition like a humble in the his in the search of the Kehamba. And one day I can such a affair and you do young gale at the sitage. Io commode, io vessacenzi and the candice get the Latin is it, io buchnike fatasti, this a coid messages. Я то заячит сия камбеет нзи. Это this. Необычно. Какой из этих вам диалектов ближе, интересней? Перевод напишу чуть позже, пишите, как чувствуете. Интересно, правда интересно. Попеть на языке света пою на практиках, поэтому послушайте наши эфиры с практиками. Мировая медитация тоже, там, кажется, пою на языке света, я уже не помню. В общем, пишите, как вам, какие еще диалекты вы хотели послушать. И мне интересно мнение, конечно, контактеров, которые тоже говорят на языке света, что вы там слышите. Потому что я это исследую, я это не утверждаю. Это просто исходит само через поток. Давайте изучать вместе.